Иди сюда. Ну иди ты сюда. Цепляйся. Цепляйся давай. Ну что ты? Ну давай, зацепись ты за кочергу. О, о. Паучок. Я спас паучка. Он там лазил и не знал, куда ему деваться. Паучков нельзя трогать. У меня в ванне живет паучок, и не один. Но сейчас-то уже, я думаю, все. Теперь это полено загорится нормально. Так, а это... О, это уже перегорело напополам, блин. Я разрушил костер. Ай. Фу, откуда дым-то пошел? Так, надо помахать. А для этого у меня есть вот эта штука. О! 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 Процесс пошел нормально. Донатор, спасибо за донат. И прекрати, пожалуйста, глупости писать. До вечера жарить буду с таким поленом. Да есть у меня мешок угля, есть. Я просто хотел костер. Я хотел костер разжечь. Насладиться костром. Я для этого и 10 гиг трафика купил, чтобы никуда не спешить. И к тому же это такая редкость, чтобы я днем выбрался еще. И мы все с вами вместе собрались, и выходной день еще. Поэтому куда спешить-то? Нет, ну смотрите. Можно, конечно, провести голосование.
Можно, конечно, провести голосование, в принципе. Но мне это полено нужно... То есть, ну как, я его брошу на пол, что ли, где-то? Или оставлю здесь? Или как-то, я не знаю даже. Это как-то будет неуважение какое-то. Нет, я к тому, что если вот там полено убрать, да, и засыпать углем, вот как вот некоторые пишут, типа для быстроты. Ну а с другой стороны, куда спешить? Никого не слушать. Не надо голосования. Мы все тащимся. Нормально костюм расставляем. Отлично. Мне тоже это нравится. Это классно. Ой, я хочу снять видос и фото для своего инстаграма и для телеграма тоже. Я сейчас приду, схожу за телефоном. Так, здесь зарядка нормальная. Борщев, так мы то же самое. Костер сейчас нормально горит. В общем, пойду схожу за телефоном. И может что еще принести. Принесу-ка я еще воды, бутыляк. Бутыляк воды принесу. Так, а сколько там времени? 4 часа. И выпущу сейчас обзор на третьем канале. Потому что он, наверное, закачался уже. На третьем канале сейчас выпущу обзор, пойду. И принесу водички и телефончик.
Да. Что-то опять все потухло. Так, еще раздуем. Ребята, хватит на Рената говорить всякие... Хватит. Хватит. Я не шучу, серьезно говорю, хватит. А? Ляпота. Да куда же там совать курицу-то? Курицу я на углях хочу делать. Так, опять потухло. О, фу. Фу. От костра жарко еще. Да какой ресторан? Я костер-то разжечь особо не могу, по сути. Так, вот этот момент я сейчас запишу. Так. Всем здорово, это я. И сейчас я вам покажу, как мастерски разжечь костер. Правда, он уже стал разжигаться даже без меня. Ну вот мы делаем вот так. И... И все. Правда, штука помялась немножко. Это штука для духовки. Этот видос снят на заднем дворе моего дома. Сейчас идет съемка. Масштабная съемка идет. Видеоблога идет съемка. А также стрим еще идет. Вот. Стрим идет. И скоро это видео будет на канале. Тут курица у меня, картошка, салатики. Все очень так цивильненько. Угли тут, все нормально. Этот видео специально для Инстаграма. Так, это видос для Инстаграма. А теперь для сториса Инстаграма надо записать.
Всем здорово. Здорово, это Влад Савельев. И скоро будет вот такое дело. Готовлю, точнее разжигаю костер, снимаю видеоблог. Параллельно идет стрим. Еда разная. Будет хороший, длинный, душевный видос будет. А пока переходи по свайпу на мой канал и подписывайся. По свайпу проводи вверх пальцем. Подписывайся на мой новый канал. Там тоже выходят видосы часто. Так, видео для этого записал, а теперь фото. Фото надо сделать. Фото. Так, теперь еще одно фото. И еще фото. Так. Ну отлично, я доволен. Что там, все нормально? Ренат, а ты не обращай внимания, просто некоторые люди начинают шутить. Вот. И видят, что ты на это ведешься, как бы. Я сам такое тоже ведусь, да? Поэтому тоже надо мной по-всячески там шутят и прочее, прочее. Просто я стараюсь никого не банить. Вот, Ренат хороший.
Не, ну Ренат, ты правда, не отвечай, не реагируй. Ребята, я не могу, правда, я не могу всем угодить, да? Вот. Я хочу, чтобы все было нормально, чтобы все общались и наслаждались, я не знаю, там, вот, там, спокойствием и там природой, типа. Курица не окислилась, да я не думаю, я не думаю. Надежда Иванова, здравствуй. Ох, и длинным будет видос. Я просто параллельно видеоблог записываю, если кто не в курсе. Длинным будет видос. Линка 25. Спасибо за донат. Так, что-то как-то, я не знаю. Ну что, как думаете? Ты устал? Ну, немножко. Это ничего страшного. Зато это полезно. Как будешь курицу? Как буду курицу? Я курицу буду класть на сетку. На сетку. И все. Как бы, ну, чтобы угли были без огня. Но сначала я буду делать, как называется, картошку. Ну что, как думаете, будем ждать, пока полено прогорит? Или отложим его в сторону и засыпем углями и начнем уже это самое, картошку класть? Call me a master. Благодарю. Ну так что, скажите, пожалуйста, ну, короче, если еще костер, то плюс в чат. Если угли класть, то минус в чат. Костер продолжаем плюс, угли минус. Триллион здорово.
Ну, давайте подождем тогда, давайте. Да, плюсов больше. Окей, no problem, абсолютно. No problem, абсолютно. Абсолютно. Как скажете. Не, может реально люди соскучились по природе, по всему этому, пожалуйста. Если вам это нравится, пожалуйста. Я сейчас на стульчике посижу, и все отлично. Времени еще много, ну то есть время еще есть. А вот интересно, для чего сетку надели на печку сверху, откуда дым выходит? Вот интересно. Вот. Вот сетка надета. Вот интересно, для чего это? От птиц? Я с самого начала, и мне нравится общаться, смотреть. Ага. Я тоже люблю больше смотреть. Отлично, отлично, отлично. Все отлично. Картошку рядом положить. А мне кажется, так. Ну, в принципе, картошку, кстати, можно, я думаю, положить рядом-то. Неподалеку. Так. Положу я для теста две примерно одинаковых картошки. Куда-нибудь, ну, пока сюда положу.